Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Буракова Ирина Александровна, и я врач-педиатр-неонатолог. И сегодня я хочу поговорить с вами о кашле и препаратах от кашля. Кашель является одной из наиболее частых жалоб, которые предъявляют родители на приеме у врача. К сожалению, очень часто слышу: мы кашляем неделю, месяц, принимаем дальше список всех известных и неизвестных препаратов, а иногда и антибиотиков, делали ингаляции со всем, что можно только придумать, и кашель не проходит. Честно говоря, в таких случаях хочется заставить родителей самим выпить все, что они впихнули в ребенка, наслушавшись рекламы и советов продавцов в аптеках. Давайте же разберемся, что такое кашель и что с ним делать. Кашель – это защитный врожденный безусловный рефлекс, являющийся частью иммунной системы организма. Представляет он из себя форсированный, то есть быстрый выдох через рот, вызванный сокращением мышц дыхательных путей, вызванных раздражением рецепторов, расположенных вдоль всего дыхательного пути: в носу, в придаточных пазухах носа, в глотке, в гортани, трахее, бронхах, плевре. Иногда при возбуждении кашлевого центра, который находится в продолговатом мозге, это так называемый неврогенный кашель. Физиологическая роль кашля – это очищение дыхательного тракта от посторонних веществ и предупреждение механических препятствий, которые нарушают проходимость воздухоносных путей. Какие же могут быть причины кашля у детей? Респираторная инфекция – это наиболее частая причина. Кашель, связанный с воспалением в глотке, гортани, трахее, это чаще сухой кашель, особенно в начале заболевания. Я думаю, что все помнят кашель при гриппе, в начале заболевания сухой, навязчивый, лающий. Далее кашель затекания. Чаще всего он возникает при воспалении аденоидов или банальном насморке. Это чаще всего влажный кашель, может усиливаться в положении лежа, либо после сна. То есть с утра ребенок проснулся и начинает откашливаться. Аллергический кашель. Чаще у детей с респираторными аллергозами, бронхиальной астмой. В настоящее время часты аллергические реакции на антисептики, которые тоже вызывают сухой аллергический кашель. Кашель при бронхолегочных заболеваниях. Это бронхиты, пневмония. Как правило, это надсадный кашель, от него просыпаются ночью. Кашель меняется в течение заболевания от сухого к влажному. Но кроме кашля есть еще целый ряд симптомов, характерных для этих заболеваний. Неврогенный кашель – это сухие покашливания, навязчивые в течение дня и никогда во сне. Бывает кашель, связанный с глистной инвазией, в частности с коридозом. Но это бывает при длительных и массивных инвазиях. Что же делать с кашлем? Конечно, родители детей астматиков и аллергиков, которые живут с этим диагнозом долгое время, уже сами могут проводить лечение в межприступный период или купировать начало приступа, так как проходили через эту ситуацию не один раз. Что же делать счастливчикам, незнакомым с большими проблемами? Конечно, идти к врачу. Прежде всего нужно определить причину кашля. Если это сухой кашель при ОРЗ, прежде всего увлажнение и смягчение задней стенки глотки. Если это кашель затекания, чистить нос, лечить насморк. Часто родители с удивлением спрашивают меня в конце приема: а что, от кашля ничего не назначаете? И отвечаю: от кашля лечим нос. При более серьезных проблемах комплексное обследование и лечение. Дело в том, что отхаркивающие противокашлевые препараты, что часто родители воспринимают как одно и то же, очень разные, с разным механизмом действия и, соответственно, разными эффектами. Есть препараты, которые разжижают мокроту. Имеющуюся мокроту делают более жидкой. Препараты, которые увеличивают количество мокроты и активирующие ворсинки слизистой оболочки дыхательных путей. Они стимулируют железы, которые вырабатывают слизь, вырабатывают мокроту. Есть препараты, снимающие спазм с бронхов. Есть препараты, уменьшающие воспаление слизистой оболочки дыхательных путей.
Есть препараты центрального действия. Это особые препараты, которые часто нравятся родителям, потому что они раз и выключают кашель. Но у них достаточно небольшие показания к применению, а их необоснованное применение может легкую болезнь перевести в достаточно тяжелую. Таким образом, грамотно назначить отхаркивающие и противокашлевые препараты может только врач и только осмотрев ребенка. Конечно, есть дети, которых ты хорошо знаешь много лет, и услышав, как он кашляет по телефону, понимаешь, что это уже не фарингит, а начинается обструкция, и даешь совет родителям, что нужно делать в этой ситуации. Но это только те дети, которых ты очень много лет и хорошо знаешь. Отдельно хочу остановиться на ингаляциях. Мамы часто впадают в крайности. Давайте чем-то подышим или давайте не будем использовать ингаляторы вообще. Что же такое ингаляция? Ингаляция – это метод введения лекарственного вещества. Как препарат можно выпить в таблетки, уколоть внутривенно, уколоть внутримышечно. Точно так же препарат можно проингалировать. То есть вопрос не в самом аппарате, сам по себе он ничего не делает, а вопрос в том медикаменте, который налит в резервуар и которым ребенок дышит. Для ингаляции можно использовать только предназначенные для этого препараты, только стерильные растворы. И дышать ими просто так, а давайте мы возьмем и чем-нибудь подышим, минеральной водичкой, конечно же, нельзя. Это то лечение, которое опять-таки может назначить только врач. Будьте здоровы, не занимайтесь самолечением, а для решения медицинских вопросов будьте в контакте со своим врачом. Всего доброго.